Сегодня я докажу, что в ремонте больше не всегда значит лучше. Недавно ко мне пришел заказчик на консультацию по планировке дома от другого дизайнера, чтобы спланировать входную зону. Постепенно этот вопрос перерос в аудит планировки всего дома. Я обратила внимание на кухонную зону, а именно на расстояние между двумя кухонными рядами. На чертеже дизайнер указал 1500 мм со словами «чем больше, тем удобнее». На самом деле правила эргономики, которыми мы не должны пренебрегать, говорят нам, что оптимальное расстояние между кухонными базами должно быть не более 1200 мм, если позволяет помещение. А в жизни, что уже проверено на практике, для комфортного нахождения на кухне достаточно 900 мм от острова или полуострова. Это избавит вас от лишних движений, и все ящики прекрасно откроются.